Так, я говорю, да? Друзья, пришло время вернуть воспитание на русском языке. За годы правления помаранчевых, оно очень серьезно пострадало. Мы не дадим этим украинцам вернуться к своему языку. Отцов и прадедов. Я уже отдал приказ разработать план по возобновлению. Воспитание на русском языке В Одессе был, есть и будет русский язык И воспитание в школах будет происходить Только на русском языке Правильно, Алексей! Правильно. <свят> Украинский язык <свят> Это язык фашистов Я вам Это больше скажу сказал. Нормальные украинцы говорят по-русски а на украинском на речи кто говорит? Западенцы, вот эти галичане понаят Посмотрите, что они с нашей молодежью это сделали. Они со своими русскоязычными родителями умудрились говорить на украинском языке. Да откуда он вообще тут взялся? А я знаю откуда. Это они сюда его завезли. Он тут никому не нужен. Я ненавижу эту толяющую мову. Я не полюблю ее ни за что. Правильным, Правильно путем идем, товарищи? Нужно отвлекать нам и от них проблем они должны выступать не за свое награбленное имущество, не против нас, а за, вместе с нами за русский язык. Нужно внедрять программы по русификации. И нужно побыстрее, показывать деньги из России. А то нас Пукин пошлет на Колуму за провал задания. Дима, ты просто не умеешь правильно работать. Вот я когда был мелом, я всем рассказывал, что в школах, как преподают на русском языке, так и преподают. Ты тоже украинская мова, ты что, он был украинцем? Как преподавали на русском, да, так и преподают. Что там у нас? Все, квями, школами, а? Я всем говорю, я всем говорю, что поддерживаю украинскую мол, культуру их, нюцелка. А на самом деле, сколько преподавали на русском языке, а такие попадают на русском языке. В вот здесь как было две, так и есть две украинского патриархата. А еще при этом фасист Юсенко, ему удалился памятник поставить. Ну что, значит, и прием, как Наш любимый шеф, вот Гундяев, мне лично один звучал. Так что передайте, пожалуйста, Виктору Федоровичу. Пускай он меня в Одессу гладным мэлом. Я сделаю, как всегда, было в наше любимое детство. Об этом все знают. И быстро разберусь вот с вот этими вот. А вот что ты тут рассказываешь, а? Я тебе скажу, что в Одессе как не было, как не было этих видосов, так и не будет кто? Так, а ты э, кто? Так это заезды, что не видишь мороженое, ну что? Нужно наконец то с этим разобраться, товарищ Кирилл. Да, документы их не проверьте, откуда они приехали. Нет, это не судья, а родители, оно родители кто? Тоже судья. Я дети, да? Да. Да вам я вам скажу. Нам пофиг, что они там разведки Нам А их показать на камеру. Що вони за їжі, з галіси, І треба себе не обманювати, треба добре працювати. Взагалі, тобто гроші перестати давати російські. А я вам скажу, хто в цьому винен. У цьому вина Вона. Дайте мені слово. Какое слово? Що нам можуть сказати? Смотрите самі моральні телеканали ТВ, програму правда, я там все розкажу. Шановні українці, вітаю вас зі святом рідної мови. Толіці мене знищували, рисифікували, забороняли, щоб мене забули, організовували голодомори, а вас, українців, робили робами, щоб рояли і ніяковіли розмовляти рідною мовою. Сьогодні мені знімали переваги російської мови. але пам'ятайте, українська мова це ваших великих предків. Коли ви повернетесь до рідної мови, то вже ніякий окупант не зможе вас знову завоювати. Мене любить той, хто не є рабом. Будь українцем, розмовляй українською мовою. Вот бою, райне водкою. Поколі наличного Бога, скільки в тебе таємних загадок, пригод. Ти коронаєш миє небо, сирівності, торбот. Ти прагнеш витопити знання, здобути те, що мусиш ти. Душі у тебе колихання, його належно берегти, помило. Вічна та єдина, відважна, срібна, непроста, нема чи сонечко, десь лине, До села, річки і міста. І кожен день немає краю бурхливим поблиском тобі, бо знає світ. Я точно знаю, ти переможеш будь-коли. Ми всі живемо в Україні, тому повинні поважають що існує нині у наших душах і всі перешкоди, відгуки до неї, що милині недобрим людям тим, хто не тримався золото святеє, яке народ століттям ліпив. І доки слово ще радіє у наших подумках міцних, країна мати багатіє, навчаючи дітей своїх.